Костер пендула на штамбе. Ближе не знаю, как вам показать их. Ну, разве что вот так вот. В C10-ках. Сейчас покажу, какие они взрослые. Мы их уже продали, но себе одну оставила, чтобы имели понятие. И то это она стриженная, так как копали, чтобы легче была транспортировка и самому растению легче было. Вот такая вот красота. Поднять можно на любую высоту, ниже сделать нельзя. Вот это вот все локоны лягут до земли юбкой. Шикарно. Вот такая красота. Ствол толще моей руки.